Замена масла на Yamaha 9.9. Вставляем в редуктор шприц с маслом. И начинаем вдавливать, заполнять этот редуктор маслом. До тех пор, пока масло не пойдет с верхнего болта. Он же есть уровень. Смотри, что течет? Нет. Камерой смотри, а не глазами. Не течет. Течет. Сейчас вдавим. Заполним его, чтобы вышел весь воздух через верхнее отверстие. О, потекло сверху. Все потекло, пробочку. Закрываем. Закрываем пробочку сверху. Снизу держим, не отпускаем. Все. Сейчас снизу убираем и сразу затыкаем. Все. Масло заменено. Подтягиваем без фанатизма сверху и снизу. Все. Отключай.